сегодня мотивация, особенно по началу игры была хорошая, запредельная и результаты забитые мячи и тут показатель Алексеева то есть он все время, то есть от него постоянно требуем, чтобы он вратарском все время работал. Все время, ну, для того, чтобы там забивать, нужны туда передачи. Сегодня, особенно в первом тайме, хорошо играли фланговые игроки как слева, так и справа. Были передачи. Соответственно, ему ничего не оставалось, как только поставлять голову и реализовать. Хотя у него во втором тайме еще были пару моментов 100%, которые он не реализовал. Но по второму тайму, второй тайм немножко, наверное, так построились под противника. И счет 3-0 и старались уже малой кровью доиграть игру и стать чемпионами страны. Если брать фазу атаки, то очень часто игроки попадали в офсайт. Вот. С чем это связано? И вот часто такая ситуация. Но у нас в тренировках нет таких тактических упражнений, чтобы мы специально попадали в офсайт. То есть это или игрок, владеющий мячом, поздно отдает, или игрок, открывающийся рано, забегает. То есть Опять же, один из показателей, хорошо, что туда бегут, стараются туда бежать, да, не просматривают линию вне игры, то есть, может быть, концентрируются больше на мече. Но есть определенные в этом плане недоработки, но хорошо, что туда бегут, бегут в атаку, а попадать в апсайт это уже, опять же, и от соперника то же самое зависит, как они умело делают игру вне игры. Ну, я сегодня как бы доволен, так как они бежали вперед, атаковали. Да, были моменты, где при хороших наших розыгрышах атак, попадая игрок вне игры, срывал нам просто хорошие комбинации. Но есть над чем работать, и я думаю, что в будущем мы постараемся, чтобы все было синхронно в этом отношении. А вы можно ли сказать, что в концовке сезона с неким кадровым голодом, если, например, говорить о Денисе Янакове, он у вас теперь уже переквалифицировался в центр форварда, или, или вот, допустим, у него новое амплуа? Ну, сегодня просто так сложились обстоятельства, что Денису пришлось выйти в линию атаки. Ну, а по сути, в современном футболе универсализм никто не отменял. Так что если футболисты себя хорошо проявляют в тех позициях, в которых они умеют играть, но ну, еще и добавляют какие-то другие позиции, это, на мой взгляд, облегчает работу тренера во время игры.